Венгерский драматург Дюла Урбан написал добрую и забавную сказку «Все мыши любят сыр» с волшебством и магическими превращениями. По фотографиям нашего театра, премьера спектакля которого состоялась в 2016 году, я расскажу вам об этой прекрасной и трогательной истории дружбы и любви, побеждающей любые преграды. В одной уютной сыроварне жила семья серых мышей. Хозяйка Лидия, очень энергичная серая мышь, ее прекрасно сыграла актриса Дарья Подъезжих. Мартин, ее муж, актер Трипутин Дима, он как тюфяк, да еще не расторопный. И сынок Шома, которого сыграл Черепанов Максим, романтичный, веселый и воспитанный мальчишка. Все у них было прекрасно: теплый дом, уют и много-много сыра. Но боялись они чердака, на котором жил великий кот Мак, и который был опасен. И потому родители боялись за сына Шому, когда тот просто гулял по городу. «И только одного я не понимаю, — говорил Шома, — если великий кот Мак-чародей действительно на все способен, почему он ни разу не спустился в нашу сыроварню?» И все же родители Шомы очень боялись невидимого кота. Но с приходом новых жильцов, семейства белых мышей, безмятежная жизнь в сыроварне закончилась. Белая мышь Виолетта, худая как спичка, чопорная и высокомерная, с ролью великолепно справилась Лариса Кулакова. Альбин, ее муж, аристократ, его сыграл Сергей Горковенко, и их маленькая симпатичная дочь Фружи. Очень трогательно ее сыграла Влада Маркова. Поселились по соседству. Стали разгораться нешуточные страсти, потому что серые мыши не любили гостей, тем более незваных. А белые мыши вовсе и не в гости пришли, просто они подумали, что эта сыроварня достаточно просторна, и здесь всем хватит места, а потому тоже решили поселиться. Белые мыши считают, что серые мыши относятся к низшему обществу, и от этого начались мышиные скандалы. Белые и серые мыши отстаивали свои права, ругаясь и визжа. Ну а дети мыши, серенький Шома и беленькая Фружа, не обращая внимания на раздоры взрослых, влюбляются друг в друга с первого взгляда. Они решили никогда не расставаться, чего бы им это ни стоило, чем очень разозлили своих родителей. Взаимная ненависть белых и серых мышей усугубляется тем, что дети не понимают причины вражды старших и всячески пытаются примирить родителей. Однако родители не разрешают им встречаться. Шома и Фружи ради своей любви готовы пойти на любые жертвы. Отчаянная и влюбленная Фружи решает пожертвовать своей белоснежной шерсткой и идет, рискуя жизнью, к великому коту-магу, загадочному зверю, живущему на чердаке, чтобы он помог стать ей серой. И кот помогает ей. Шома, не зная об этом, в свою очередь обращается к тому же чародею, чтобы сменить свой серый цвет на белый. И ему также помог кот. Влюбленный Шома стал белым. Родители мышат не узнают их в новом обличии и выгоняют их из дома. «Мне нравилось в тебе то, что ты была белой мышкой», — говорит Шома. «А ты мне нравился, когда был серым», — подхватывает Фружи. И они решают снова идти к коту, чтобы вернуть себе прежний окрас шерстки.
тот исполняет просьбу влюбленных. Шома и Фружи становятся такими же, как и прежде, а кот, сам превратившись в мышь, растолковывает враждующим семействам важные истины. С тех пор, как вы тут живете вместе, я не слышал от вас ничего, как серые да белые, белые да серые. Чем спорить, кто лучше, кто хуже, вы бы лучше подумали, как вы схожи меж собой, как много у вас общего. Первое, что объединяет всех мышей, и белые, и серые мыши одинаково боятся кошек, что цвет шкурки не важен, важнее всего то, что под шкуркой. Примирились мыши или нет, будут они вместе жить дружно, а может, снова будут ругаться, нам это неизвестно. Но я думаю, что все, о чем поведал нам автор, учит нас любви и дружбе, взаимопониманию, сочувствию и уважению друг к другу.